делал репост про программе французской, это MBDA, Acheron MP, Acheron LP. MP это ручные ПТРК, ПТУРы, а Acheron LP это тяжелые ПТРК для вертолетов, либо кораблей. Французы добились высочайших результатов, две головы самонаведения, есть оптиковое окно, чтобы не влиял рэп, работает с закрытых позиций, головки с искусственным интеллектом. Если теряется связь с оператором, там три режима ведения, ручной, автоматический и ИИ, то ракета сама принимает решение, кого поражать. Ставятся эти акероны и на шведские БМП, там по два акерона ставятся. Очень крутая штука. И корректируется он с БПЛА, который поддерживает связь с оператором. Из хороших наработок, вот мы, например, у французов могли бы попросить тигры, у них вертолеты сударные, Они сейчас ставят эту подвеску Акерона УПИ. Я понимаю, она работает как Аукфайр. Французы стараются сделать намного лучше, чем на процентов 30-40, чем есть сейчас у США. И уже ставят эти океаны ОП по бокам. Ну, получается, с одной стороны 8 океанов, и с другой 8. То есть этот вертолет на низких высотах может работать по броне России. Отработал, поразил на расстоянии 12 километров, и улешел. А ручной работает на расстоянии 5 километров из закрытой позиции. 5. 5. И у них еще есть такая система тяжелые БПЛА кервер. Туда вешается два тяжелых птура. Сам этот кервер летит на 100 километров по радиусу. Ну и там, где теряется связь, он же работает как инсульственный интеллект. И эти два птура поражают, что надо, и улетают в БПЛА обратно.